ВАЗ-2109, производство СССР. Кузов неплохой, кроме арок. Значит, жалобы владельца на то, что понемногу начинает расход масла и какой-то стук сверху двигателя. Типа вот из этой части. Что делать, он сам для себя решил и для нас сказал: сделайте замену сальников, клапанов и устраните стук. Больше миллиметра ход. Так я это делаю. На инжекторном двигателе избавиться от осевого смещения распредвала, от стука, можно взять вот эту вот заглушку. Здесь называется это все крышка агрегатов. И сточить вот эту вот поверхность, чтобы вот эта втулка, которая здесь прикреплена, она как бы... Вот на примере покажу инжекторного двигателя. Вот эта поверхность, видно, она после токарной обработки. А вот эта часть, она стала, за счет того, что эта часть уменьшилась, как бы, да, мы ее сточили, вот эта часть, она стала выше. Заменой новой вот этой заглушки проблема не устранится, так как на новых крышках все здесь по стандарту. А нам нужно или сюда шайбу подлаживать, или отдать токарю, чтобы эта часть была немножко длиннее. Здесь немножко труднее ее зажать в станке, а так обычно, ну, работы те же самые. Нужно снять еще бензонасос и отдать токарю. Значит, насос новый покажи. Насос новый. Ну, примерно 0,8 мм. За это что течет, вот видишь? 0,8 мм примерно вот эта часть убирается. Если немножко больше и зажмет распредвал, ничего страшного. Вот эту вот поверхность ее просто берем на наждачке. Где-то 5 оборотиков делаем. Эта поверхность становится короче и уже распредвал свободно вращается. Нельзя допускать до того, чтобы распредвал зажимал. Он пищать начнет, выработка там огромная. Теперь по расходу масла. Свечи по порядку. Это свеча номер 1. Резьба вся в масле, аж капает с нее. Вторая. Третья еще как бы терпимо. Со всех остальных свечей масло прям бьется ручьем. Топливная смесь готовится нормально. Карбюратор настроенный. И вот внутри масла я как бы не вижу. Ну, когда поршневая расходует масло. Здесь большая вероятность, что всего лишь обойдемся сальниками, заменой сальников клапанов. Но опять же, если нет большой выработки в направляющих втулках клапанов. Если клапан болтается в направляйке, никакой даже новый сальник такого сильного смещения, ну, как бы, может, месяц и поддержит, а потом он начинает немножко черстветь, да, дубеть. И опять начинается появляться масло на резьбе свечи зажигания. Вот она, изношенная поверхность. Вот это вот сверху. Смотрим, какая канавка была. Также владелец взял новый насос. Тут все в масле было. В основном думали, что течет из-за прокладки. А здесь вот есть вот такие места. С этой стороны под шток. Вот он, шток стоит. И с этой стороны. Тут со временем герметик заводской отлетает. И отсюда начинает масло течь. А все думают, что из-за прокладки. Ну, владелец решил поставить новенький насос. Так, сейчас посмотрим, сколько тут было. Вот, ровно 2 миллиметра канавка. Ну, после наших манипуляций, после проточки этой, где-то около 1 миллиметра у нас получится. Если вдруг перестараемся, ничего страшного, вот эту поверхность положим сюда, на ровную плиту, и ронем
И тем самым у нас будет распредвал свободно вращаться. Но до этого я выставил первый поршень вверх, верхняя мертвая точка, так сжатие. Ну, сейчас распредвала нет, поэтому все равно. Сейчас первый и четвертый поршень вверху. Чтобы заменить сальники клапанов, нужно клапана рассухарить. Так как поршень вверху, засовываю сюда отвертку и подлаживаю ее под клапан. Потому что клапан буду надавливать, чтобы он далеко не проваливался. Рассухариватель для переднеприводных 8-клапанных вазов на классику немножко отличается. Так, сейчас я отвертку чуть подогну. Надо ее, смотри, я выровнял, надо ее буквой Г. Катережку сделать немножко. Чтобы лучше под клапан заходило. Так, есть. Сухарики у меня. Так, теперь еще магнитом надо постараться снять эту шайбу под пружину, если получится. И не получится, потому что сальник здесь больше по диаметру, чем внутренняя часть этой шайбочки. Теперь придется съемником снимать сальник. Так, откручиваем. Цангом ухватила сальник. Так, и вот он у меня. Теперь магнитом можно легко достать. Так, а зачем мы ее будем доставать? Нам же ее не надо, правильно? Не, просто проверить и все. Все здесь. Вот эту втулочку. Или не надо, смотри. Да, втулочку надо ухо посмотреть, не отломанная она, верхняя часть. Если она надломлена или там трещина, то придется ставить сальники типа чемпион. Просто заменой сальников мы не обойдемся. Назад ставим шайбу, чтобы не забыть, а то потом новый. Когда оденем новый сальник и будем одевать шайбу, шайба не пройдет. Ну, новый положить рядом. А он это не сжимается. Он полностью, как говорят в народе, задубел. Это есть пружинка, но сам сальник не гнется. Теперь отвертку вот этим гнутым концом ставим на левую сторону под первый клапан. Поршни обязательно надо вверх ставить, чтобы клапан не провалился. Правда, не знаю, провалится он туда или нет, но лучше не рисковать. А то представьте, упадет туда и как его назад магнитиками там ковырять. Так, отвертку поддерживаю одной рукой. Появились сухарики, видно, клапан уже торцованный. Несколько раз головку делали. Вытягиваю сухари, снимаю пружину, одну, вторую. Пытаюсь вытащить сальник. Есть съемник, ё-моё, как он легко снялся. Так, теперь давай посмотрим люфт.
Свет включился. Так, это у нас выпуск. Здесь всегда больше люфт. Давай дальше. Здесь практически его нету. А здесь всегда износ больше. Еще пошатай. Ну, что сказали, то и будем делать. Ставим новые сальники. Можно заметить, насколько диаметр нового внутреннего сальника меньше, чем вот этого деревянного. Сальники вот такой вот производитель у нас. И обязательно, как бы уже это и не оговаривается, новый сальник на распредвал. Здесь, мне кажется, еще больше диаметр, так как на выпуске температура больше, люфт больше, износ больше. Просмотрели первую, вторую втулочку. Все верхняя часть втулочки целенькая, не отломана. Пойдут обычные сальники. Так, вот о чем я говорил. Не проходит. Значит, сначала ставим шайбу под пружиной. Надо убедиться, что она легла на свое место. Затем берем новенький сальник. Из нового сальника снимаем пружинку. Так, еще надо нам этот чехольчик. В некоторых комплектах сальников клапанов уйдет вот такой чехол, как его называют в народе, презерватив. Вот так он выглядит. Нужен он для того, чтобы сальник, вот эти вот канавки для сухарика, чтобы новый сальник не повредился. Я просто этим чехольчиком перекрываю канавки для сухариков. Новый сальник без пружинки. Зашел. Чехольчик снимаю. Затем оправка для запрессовки сальников. Так вот она выглядит. Подходит с копейки, с классики. Так, как она выглядит, значит, как она действует. Вот так вот она внутри выглядит. Так это все ложится. То есть удары наносятся не по верхней части, а по вот этой металлической верхней части. От руки никогда не сядет на переднеприводной, ни на классике сальник. Поэтому надо воспользоваться молоточком, но с умом. Все. Последний звонкий удар. После того, как сальники на своем месте, ставим пружинки, вот эти насальнички. И если ставить сразу с пружинками и потом их молоточком, то возможно большая вероятность повредить саму пружинку. Она сминается. Засухариваем клапана. Здесь пружинка внутри маленькая. Отвертка направлена под первый клапан. Так видно, как торцевали кто-то
клапан, чтобы шайба нормально осела. Так, ну и также делаем со вторым клапаном. Поршень второго и третьего цилиндра вверху. Вот видно, отвертка не падает. Ставлю ее на четвертый клапан. Отвертка распирается между клапаном и поршнем. Вытягиваю сухари. Не страшно, клапан не упадет. Хотел на первый цилиндр метки выставить, не получилось у меня. Теперь я понял почему. Покажи, Серега, этих балбесов, которые маховик устанавливают. Сейчас вверху второй и третий цилиндр. Отвертку под третий клапан. Так, подцепил. Втулочка на месте. Чехольчик. Оправка. И слушаем. Уже зашло. Этот и этот сальники у нас как бы от руки заходят. Это может быть втулочки направляющие разного диаметра. Ну, как мы слышим, звук глухой. Сальник на своем месте. Тут справа я уже засухарил и теперь ставлю пружиночку. Шильцем беру ее, с одной стороны придерживаю, делаю круговое движение, и она на месте. Теперь проверяю. Сальник на месте. Карбюратор, сухарь залетел. Один сухарик нашли на полу, второй сухарик не могли долго найти, так как тарелка с подсухарика упала в карбюратор, то большая вероятность того, что один сухарик залетел у нас в двигатель. Потом он падает под поршень и потом дело будет. Попробуй вот тут найди. Уже внутри там искали, хотели уже крышку эту снимать. Так, повезло. Так, теперь, Серега, чтобы такого у нас не было, сделаем по-нормальному, да? Вот так. И еще я сделаю вот так. И затем вот так. Еще ремень может под ремень попасть. Да, под ремень тоже будет весело. Так, все это потому происходит, что я цепляюсь к вот этим шпилькам. Когда головка снятая, я сюда гайки ставлю, и все отлично получается. А так шпилька далеко у нас удалена. Пока токарь занимается крышкой агрегатов, я уже установил
постели распредвалов, ремень выставил по той метке, которую я сам сделал. И теперь смотрим, как ушли у нас зазоры. Правда, я и до этого не смотрел. Но после вот такой вот манипуляции надо их регулировать, клапана. Тепловой зазор. 0,15 проходит, 0,2 проходит. Так, и 0,25 с трудом у нас, ну, тоже проходит. Выставлю среднее положение, чтобы проходил у нас щуп, так как это у нас впускной клапан, то сделаю 0,2, чтобы туго проходил. Двигатель будет немножко тише работать, может быть. Так, вот здесь у нас 3,40. Так, вот 3,40, 3,42, 3,45. Вот такие вот интересные шайбы у нас появились. Ни разу еще не ставил. Так, у меня в руках шайба 3,45. Села на свое место. Первый щуп 0,15 проходит, второй 0,2 проходит туго, 0,25 у нас не проходит. Нормально все. Дальше смотрим. Первый клапан, это у нас первый цилиндр, выпуск. Ставим 0,25 проходит, 0,3 проходит, 0,35 проходит и даже 0,4 проходит. Тоже у нас зазор ушел. Сделаем немножко толще шайбу, поставим. Так, попробуем 3,52 шайбочку. Была цена на шайбу 50 рублей, сейчас поднялась до 70 рублей. Шайбы новые, естественно, ну пока по 50 рублей торгуем, то есть регулировка клапанов стоит 500 рублей и считаем, сколько шайб пошло. Если пойдет 8 шайб, 5,8, 40, да, 400. Регулировка клапанов получается 500 плюс шайбы 400, то есть 900 рублей выходит. А ставите шайбы за бесплатно, у бати там уже больше ведра шайб размером 3,72. Так, нижний 0,3 проходит, 0,35 проходит, 0,4 еле с трудом проходит. Вот такие зазоры мне нравятся. Оставляем. Порядок работы, порядок выставления теплового зазора. Значит, сначала ставим метку вот в таком вот положении. Верхняя мертвая точка. Так, сжатие. Здесь она у нас обозначена. Регулируется первый, третий. Затем поднимаю метку. Автомобиль на 4-й передаче. Я кручу за колесо. И ставлю метку вверх. То есть напротив вот этой планки. Первый, третий. Сейчас регулируется клапана 2-й, 5-й. Показывать не буду уже. Так, зазоры гляну просто. Это у нас впускной. 0,15 проходит, 0,2 проходит, 0,25 не проходит. Эту шайбу я менять не буду, так и оставлю. Дальше. 2-й, 5-й. 0,25 проходит, 0,3 проходит, 0,35 проходит, 0,4 проходит и с ассистом. Здесь я шайбу поставлю немножко толще. Шайба 3,90.
Так, не села колодец. Так, щелкнула, провалилась. Обязательно нужно следить за этим. 0,3 проходит, 0,35 проходит, 0,4 еле-еле. Отличный зазор, такие мне нравятся. Выставлен распредвал, чтобы регулировать 6 и 8 клапан. 6 у нас впускной. Зазор 0,2. Берем щуп 0,15. Проходит 0,2 проходит, 0,25 проходит, 0,3 проходит, 0,35 проходит. Угу. 0,35 проходит. А должен быть 0,2. У нас тут на 1,5 зазор больше положенного. Огромный зазор. Такой зазор можно ставить на выпускной клапан, а у нас это впуск. Просесть, то есть измениться так не могло после замены сальников. Здесь, скорее всего, неправильный был изначально зазор тепловой. Так, дальше смотрим. 0,3 проходит, 0,35 проходит, 0,4 тоже со свистом пролетает. Здесь тоже нужно шайба, которая здесь стояла, 3,15. Так, на 1,5 больше, это будет 3,30. Ладно, возьмем пока 3,27. Посмотрим тепловой зазор, какой получится. $3,27. Так, это у нас клапан впускной. Итак, зазор 0,15 проходит, 0,2 проходит, 0,25 не проходит. Такие зазоры мне тоже нравятся на впускных клапанах. Отрегулирован зазор 0,3 проходит щуп, 0,35 проходит, 0,4 с трудом. Здесь тоже был очень-очень большой зазор, тоже на 1,5. Я шайбу поставил толще. Последним регулируется 4 и 7 клапан. Выставляю распредвал в такое положение, чтобы метка была внизу. Так, вот у нас планка. И примерно ставим на глаз метку внизу. Есть метка выставлена, тут особой точности не нужно. Можно и по кулачкам смотреть. Кулачок, вот обратите внимание, не вот так вот стоит, 4, не вот так вот ровно, а вот так, чуть под наклоном. Вот это правильно выставлено. Так, сначала проверим 7 клапан. Щуп 0,15 проходит, 0,25 проходит, 0,3 проходит. Этот не проходит. Вроде бы как по заводу можно и оставить, да? Но я здесь всегда делаю как бы золотую середину, 0,2. Дальше. Тут газа нету, да? Так, дальше я ставлю. Так, 0,3 проходит, 0,35 проходит, 0,4 тоже проходит и довольно-таки со свистом. Здесь где-то на 10 толще шайбу поставлю. А здесь просто следующий размер, какой у нас по порядку идет. Какой размер здесь идет, я еще не знаю, потому что шайба не вытянул ее еще. Нажимаю на стакан, на шайбу, подлаживаю вот такое устройство сбоку, которое фиксируется между распредвалом, самим телом и стаканчиком. Достаю шилом вот так вот этот прорезь, ставлю, чтобы мне удобно было, чтобы она на меня смотрела, прорезь на стаканчике. Дальше у нас типа хирургический инструмент пинцет. Так, а дальше я ничего не вижу. Теперь мне надо будет взять скальпель. Вот это уже хирургический инструмент. 3,30.
2. Видно, да? 3,32. Так, это я откуда его вытащил? Следующий размер у нас 3,32, 3,35. Берем новую шайбу 3,35. Я ее мерить не буду, мне интересно. Хотя сделаю замер. Тут у меня все под рукой. 3,35, ну на сотку больше, да? 36. Что-то попал. Может быть. Так, ну нам главное не размер шайбы, а размер щуп, чтобы проходил. Поэтому я их никогда не меряю. Если не видно, меряю только в том случае, если у нас не видно цифра, размеров не видно. Это у нас не садится стакан. Опа. Есть. Щелчок. 0,15 проходит, 0,25 проходит. Этот не проходит. Так, 0,25. Все. Зазор у нас здесь есть. Так, последний клапан 0,3 проходит. 0,35 проходит. 0,4 проходит с трудом. Все. У нас все готово. Крышка агрегатов тоже готова. Видим, как канавка стала намного мельче. Как я и говорил, 1 миллиметр. Остался тут, если что, мы поправим вот эту поверхность, если будет зажимать. Но вначале же нужно еще колечко поставить. Неудобно очень было в станок в токарный ставить эту приблуду. Ну, перед тем, как закончить работу, хочу сам убедиться, посмотреть, насколько теперь изменилось осевое смещение. Ну, до того, как разбирать двигатель, там больше миллиметра было. Да, и чуть-чуть опоздал я. Серега уже разобрался. Теперь у нас стоит все на своем месте. Здесь стоит резиновое уплотнительное колечко. И установлен индикатор часового типа. Вот эта вот ножка алюминиевая, она своей стороной упирается в распредвал. Стрелочка на нуле. И теперь толкаю. Так, слышно стук. И тут слышно стук. Считаем 5 соток, 6, 7 соток. Зазор у нас меньше 1/10. Я точно сейчас не помню по книжке. Ну, вроде бы как 2,5 нормальный зазор. Ну, то есть предельно допустимый. У нас 7 соток. После того, еще как установлена крышка агрегата, вот этот болт хорошо затянутый внутри. И вот эти две нижние гайки, это не обязательно. Здесь нет соединения. Есть к крышке агрегата только шпилька. А вот эти два, один и второй, они притягивают эту крышку агрегата еще ближе. Поэтому зазор может уйти на нет и может заклинить. Поэтому после полной сборки, хорошей затяжки вот этих вот болтов, вот этого центрального, там шестигранник стоит, опять отверткой проверяем и слушаем звук. Люфт есть. Возможно, он даже немножко уменьшился, но он есть. И теперь ничего страшного не произойдет. Клапана отрегулированы. Ставим новый бензонасос. Шток я не забыл поставить. Смазываем его. И запускаем двигатель. Еще не делали первый запуск. Немножко потарахтят толкатели, как обычно, так как в ваннах в этих маслом и шприцом выбрали, чтобы регулировать лучше было, чтобы щупы не вымазывались. И также стоит новый бензонасос. Так как новый бензонасос недорогой, неизвестного производства, да, как говорят, темная лошадка, то чтобы исключить какие-то
там, или переливать будет, или наоборот не доливать. Сделал такой вот тройник. Здесь у меня как и вакууметр до минус 1 бара, так и до 3 атмосфер. Сейчас буду запускать двигатель. Ты, Серега, чуть отойди и показывай на манометр. Запускай. Да. Так, буду заводить с подсосом. Смотри на ремень. Катушка одета. Не. Трамблер одеть. Одел. Провод центральный одетый, все. Да. На трамблер есть. Да. Так, ну у нас чуть-чуть до 0,4 не достает. Больше 0,4, если будет полбара, уже будет переливать. Будет богатеть. У нас все в рамках. Ну, а минимум, я думаю, 1,5 бара. Ну, среднее как 0,25. 0,3 нормальное давление. Так, ну что у нас работает. Так, как проверить шум от осевого? Я сейчас покажу. Беру молотком. Нажимаю на болт, на центральную его часть и держу руками и надавливаю. Если осевое смещение бы было звуки, то при надавливании эти звуки пропадают. На мне стерео радиосистема. Проверяем, слышно меня на одно ухо или на два. Серега меня снимает на Panasonic. Как он называется? Какой-то Lumix. Названия нету на нем, Серега? Нет. Нет, это объектив у нас от 25 до 400. Так, ну это фотик. Короче, сейчас сяду в машину. Сейчас батя зажигание выставит. Проблема в том, что здесь неправильно поставили маховик. Сейчас я ослаблю болтики на 10, крутнем немного трамблер. Так, вакуум снять. Все, снял. Пробуй, крути. Я там меточку сделал маркером. Нет. Не? Так, это позднее, да? В другую сторону. Нет, не надо другую. На меня. Наоборот? Нет. Вот так? Хорош. Хорош? Сейчас газану. Ну, хотя бы наживлю сейчас на пару болтиков. Сейчас этот еще не поставил вакуум. Опережение. Все, поставил. Отлично. Так, а ну на улицу, Серега, пошли. Папка пока карбюратор регулирует. А я протестирую систему. А у тебя видно на микрофоне там уровень записи идет? Да. Раз, раз, раз. Сосисочка, сосисочка. Проверка связи. О, сливка созрела. Не до конца еще. Раз, раз, раз. Сосисочка, сосисочка. Абрикоску попробуем. Все, уходи. Серега, ты где? Абрикоска тоже зеленая. Раз, раз, раз. Индикаторы качества, индикаторы записи идут?
Серега говорит, да. Так, ну так далеко я снимать никогда не буду. Хотя на моцике, может быть. Кстати, новости для подписчиков канала Мотосан. Наконец-то я возобновил деятельность на канале Мотосан. У меня там больше 40 тысяч подписчиков. Раз, сосисочка. Уже выходят новые видео. Кто не знает про мой новый канал, про мотоциклы. Там я ковыряю свой касик. К750, Yamaha T-Max. Также еще несколько. Телефон звонит. Сейчас слышу. Какие-то у меня мотоциклы. М61, М62, М72, К750. Слышу телефон. И также собираю колясочник с передней рычажной вилкой, с дисковым передним тормозом, с приводом на коляску, так называемый Днепр 12. И еще на нем колеса с москвича, самое главное. Такой приземистый получился у нас мотоцикл. Уже все покрашено, осталось собрать. Так, ну на этом буду видео заканчивать. Кто не подписывался на канал Мотосан, я ссылочку внизу сделаю в описании. Переходите, подписывайтесь на канал Мотосан. Все возобновилось. Лето у нас, середина лета. Так что до осени будем кататься на колясочнике. Всем пока.